110? Да. За шаг до 111? Да. Состав для ВС атаки равной игры? Да. Три игрока меняем и 111 команда? Да. Ну а пока мы не начали, ставь лайкос, подписывайся, погнали. Привет родные мои, вот она, вот она рыба ясь, 110 команда, 110. Давным-давно мы могли ее собрать, но мы не торопились, мы сэкономили баланс. Смотрим внимательно, какой он у нас сейчас. Баланс у нас 5 миллиардов, 611 миллионов, есть около 10 тысяч кристаллов, понемножечку открываем паки тоти собираем э, дивизиона, кстати жетоны, тоже для паков надо и для разных ивентов и делаем дальше 111. С этим балансом можно и сейчас уже лупануть 111, но мы подождем в тоте, пока все пооткрываются у нас кумиры, пока пооткрываются все ивенты и дальше уже соберем себе играбельную команду и для ВС так и для равной игры. Кого же мы поменяли в составе? Смотрим внимательно. Рибери у нас остался. Роналдочка, скриптованная моя любимая карточка в нападении, она осталась. Ничего страшного, что 101 ВР играет изумительно. И Саш. это с зимнего ивента залетает Комцумир. Алисочка с удара молнии залетает, тоже новый игрок, уже 106, -й. о нем мы отдельно поговорим. Торе у нас уже были на 109. Э -э Левый защитник, майор я его называю, он на соточка, он отлично справляется со своей задачей, нам его достаточно, приз достаточно. Фердинандик у нас был, Обращ обращая внимание на угловых, просто клепает бешено головой он думает и забивает. Компании это новая, вместо стама замена залетает, это с зимнего ивента. Кафу у нас был, и Нойер на ворота стоит и не ноет. Обратите внимание, пожалуйста, на замену. А на замене у нас черепашечка МБП. Если мы его убираем с команды, то мы получаем 109 ОВР, поэтому мы МБП возвращаем. Так как Рибери у меня играет и в С-атаке и в равной игре очень хорошая э, карточка, левая нога рабочая, все забивает. Гмбп нужно привыкать, он очень скоростной, но немножко по-другому играет и ведет себя на футбольном поле. Сейчас я более подробно по каждому футболисту расскажу, что я ему прокачал, открою характеристики и покажу вам. А, еще хотел вам сказать, у меня салат, салатерия, салах, он у меня с э, футбольного центра, я его тоже хотел в основе держать, Алису выпускать на замену. Но я не могу его ставить в состав, потому что если я его ставлю на замену, у нас становится 109 команда. Поэтому, к сожалению, я его убираю для того, чтобы не навредить в рейтингу. А еще один важный момент. Если мы зайдем в расстановки и посмотрим, как у нас было ранее, что мы могли выбирать разные составы под лигу, обратите внимание сюда, то теперь у нас тот состав, который активный, то есть вот эта командочка активная, она будет у нас 110 и в лиге. И поэтому, если мы тут ставим Салаха, например, э в равную игру, как раньше, один состав мог быть сотой, а второй 110. -й. На 110-м играешь в S-атаку, на сотом играешь в равную игру. То теперь они так сделали, что какой бы ты состав... Активный не держал, он у тебя будет и в Лиге. Оно теперь не фиксирует. Вот этот значок Лига 110, оно не фиксируется. И теперь приходится иметь и в ВС-атаку, и в равную один состав. Только ты поставишь 95, выберешь, у тебя в лиге автоматически будет 95, и тебе там накидают 40 мячей. Поэтому это очень внимательно, сейчас оно работает, может это пофиксят, но эта шляпа реально неудобная. Ну, в принципе, это одна основная проблема, почему у меня Салах не в составе. Дальше, если брать по игрокам. После того как я Санчеса Леваного поменял на Исака Исакела, ну, я ему качал как обычно электроэнергию, на ловкость и контратаку. 155 скорость, 140 удары. Что я вам могу сказать по этому игроку? Рост 1,92 м. На весы особо не работают. 5-5 удары, правая нога иногда бьет по перекладинам, то есть там надо не тянуть, если подкрутка до максимального, то есть надо бить где-то на 80%. Левая просто чудесная. Сам по себе игрок очень быстрый, я его рекомендую, я еще на нем учусь играть, потому что я ранее им не играл, и ранее он меня тошнил. Вот эта игра с пятки на пятку, это не моя игра, я этим игроком играю другими финтами. Что могу сказать? Мне, в принципе, игрок очень нравится скучаю по Санчесу, по его взрывной скорости, но Исаак, в принципе, за счет двух ног и за счет тоже своей немаленькой скорости, ну, в принципе, ничем не уступает. Разные скиллы игроков, Санчес более мелкий, юркий, то Исаак, он немножко габаритный и по-другому там он складывается, мечи принимает, а так в принципе очень достойная карта. Забрал я его за зимние жетоны зимнего ивента, напоминаю, событие зимний ивент у нас было, Э, очень толковая, потужная, считаю, что самый лучший ивент за полтора года Правый вингер Алисы, переходим к нему Алиса, я его называю, 158 скорость Его мы могли забрать э, в ударе молнии Удар молнии отдельно у меня есть видео Только то видео, которое я выпустил, только я разобрал его Только я подумал, что мы можем с него взять Как приходит новость Заходим на главное меню, сверху новость вот она вторая, 23 числа января. Ивент Молния прекращает свое существование, только можете смотреть за статистикой. Очень много людей собирали жетоны и не забрали нужных игроков. Вы, кстати, можете в комментариях написать, кто успел Алису забрать и доволен, кто забрал других игроков с удара молнии, кто не успел, сколько у вас жетонов зависло напишите в комментариях, я почитаю, каждому из вас отвечу. А также есть, я знаю, что уже кто-то забирал и Ван Перси, кто-то забирал и Димарка, который тоже плюс 2 ОВР. Напишите, кто что успел забрать и как вам удар молнии. Мое мнение, что зимний ивент офигенный, а удар молнии это... Очень простой из двух вкладов, но в то же время очень перспективный ивент, который они досрочно прекратили.

Потому что они понимали, что будут играть все и забирать игроков, и фармить, и паки открывать. Именно в ударе молнии это выгоднее, дешевле, чем э, это событие Тоти. Событие Тоти это маскирана сейчас каждый день насыпают, там то-то, пятое, десятое. И потом мы кого-то там дальше будем забирать, собирать очки. Но это максимально сейчас дорого и мало игроков, чтобы что-то смотреть. А вот удар молнии со старта и зимний ивент, ну это была пушечка. Напишите ваше мнение в комментарии, каждому отвечу. Перед тем, как продолжить, подписывайтесь на Телеграм, Твич. И Тикток. В Тиктоке каждый день стримы у нас идут. На Твиче мы фильмы смотрим. И в Телеграме все важные новости. Вступаем в лигу. И все остальное промокоды. Все там. Залетайте. Что могу сказать по Алисе? Алиса, в принципе, вот если вы только начали играть, либо вы давно играете, достаточно удобная карта. Если переходить с Аллаха на Алису, очень достойная позиция. Не надо долго привыкать. Хорошо бежит. Очень крутой левый ногой удар, правый я в принципе редко бью, потому что все время с правой стороны он смещается налево. Но я не замечал, что правая нога, там какие-то проблемы были. Поэтому это идеальная карточка. Кто его забрал, всех поздравляю. Он апнулся со 104 на 106. 5-5 нога. Но ну, это просто пушечка. Если у вас было еще 103, либо ниже э, позиция правого вингера, то это суперская замена. Далее мы видим Туре. Гулит. Эта пара отличная. Рекомендую себе в команду. Две позиции потужные. Левый защитник Ферди у меня были нет у меня к ним нареканий никаких переходим к компании метр девяносто рост э, у него получается навыки вы видите на экране который я ему качнул 4 ранга красный 25 тренировок нормально держит темп очень крепкий в обороне в принципе не скажу что я замечал что он там что-то там глотает какие-то от него проблемы если у вас все нормально работает интернет телефон не нагрелся как у меня часто бывает и у вас ничего не тупит, то хорошая карточка рекомендую. Скорость 114 для ЦЗшничка. Хороший рост, хороший темп, отличный отбор. В принципе, это второе переиздание МБП у меня в команде. Он уже у меня был 90, если я не ошибаюсь. Поэтому его тоже можно смело рекомендовать себе в состав. А если посмотреть в общем на состав, сейчас мы еще подберемся к остальным игрокам, то у меня Рибери, это три переиздания, я уже играл им тремя карточками. Роналдочка Назаря двумя, Исак впервые, Алиса впервые. Туре, это второе переиздание. Гулит я играл 90-м и вот 105-м. Я по-моему 97-99 я даже не брал, если я не ошибаюсь. Но гули там можно тупо каждой карточке брать. Левый защитник это впервые временно. Ферди это впервые. Компании уже два раза, кафу впервые, Нойр впервые. Если не. Да, кафу у меня за NT был до этого. И Пуйоль был, кафу тоже. Мбаппе тоже впервые в этой игре. А, Мбаппе второй раз. Мбаппе второй раз. Я к нему помню привыкал после Грилиша. Это очень давно год назад, наверное, было. Грилиш все время мяч на ноге держал, а МБП отпускал, и я так плевался. Я говорю, «А -а -а -а, у меня горело от МБП. Но он очень быстрый, у него скорость, если он набирает, очень толково. Но обратите внимание, левая нога четверка, она реально работает. Если в с атаки, то надо очень иметь хороший скилл, чтобы забивать все там на максимум левой ногой. Переходим к Нойеру. Нойер у нас зимнего ивента, тоже за жетоны я его забрал. Метр девяносто три. Смотрим, какие навыки мы ему вкачали. Смотрим, у нас до красного прокачанные 25 тренировок. Нырки 168. В принципе, я вот сколько замечаю, где-то повершот отбивает, где-то пропускает. ВС Атаки мы проводили Вот на стриме в ТикТок заходите Смотрите, как мы общаемся Как Лигу отыгрываем, как ВС Атаку играем Как в Лиге играем Как в равной игре играем Там все это прямо на стриме видно Так Нойер, я зашел Вот, например, в ВС Атаки Сыграл 10 матчей И посмотрел, там я забиваю 10-11-9, 10-11-9 И мы просмотрели Вот вчера на стриме Все разные вратари которым я забивал 9, 10, 11. То есть сейчас они это в принципе в с атаке уравняли. Все, футбол, Все вратари в принципе пропускают. Есть которые вообще дырявые. Но кто-то говорит Вандерсар 105 все пропускает. Кто-то говорит Нойер 104. Но в принципе если вы играете крепко в равную игру. Двигаетесь хорошо в обороне, принимаете игроков, там смещаетесь, не даете бить с правильных позиций, то в принципе вратари плюс-минус будут отбивать. Но главное не брать низкорослых, типа Касилиса, Кампаса и так дальше. Это первый вариант. А второй вариант просто, чтобы правильно в защите, в обороне тактически играть. В вс атаки... Ну, там чисто компьютерный интеллект, как оно там отобьет. Вандерсар очень быстро все время выбегает. Если вы будете заблаговременно бить, вы ему все забьете. Кто-то не любит, что на него выбегают, он начинает тупить, не может забить. Но это скилл вратаря. Некоторые на линии стоят, некоторые выбегают. Кто-то подкрутки отбивает. Но в принципе всем и можно по 10-11 отгружать мячей. Переходим к мбапе. Я его не ставлю в основу, потому что у нас Рибери Он у нас левый вингер. А на 4-2-4 ВС-атаки в основном 80 или 70% падает на рибери. Поэтому я пробовал мбапе. Рибери я очень крепко играю. Поэтому я ну, не оставил шанса мбапе. Он выходит в равную игру. На замену свежий начинает трепать во втором тайме, бегать, отрываться. 163 скорость. Та же самая прокачка навыков на ловкость контратака. 4 у нас ранга, 25 тренировок. По правой ноге удар, в принципе, все залетает с подкрутки. Крепкая картка. Очень летит быстро, потужненько. Потужная потуга. Но с Рибари, с его двумя ногами он не сравнится. Это лично мое мнение. А вы можете свое написать в комментариях. Играете ли вы МБП и как вам такая команда. А если мы перейдем в лигу и перейдем в турниры, то я напомню, что вот здесь моя команда 110. -ая. Вот, у меня три матча сегодня еще нужно отыграть со своим соперником. А в лиге вся информация по лиге в телеграм в описании Пабло ФИФА. Иду, идут наборы. А, если кто-то неактивный, мы его просим покинуть наши ряды и активных людей набираем. Так что welcome to my team. А, дальше по лиге. 110. Вот возвращаюсь, это к Салаху. Почему он не на замене? Потому что я не могу сейчас играть с аллахом так как у меня команда будет 109 и она в Лиге будет 109 к сожалению пока нельзя закрепить это многие люди с этим столкнулись и мной многие... напишите кто с этим столкнулся насколько это удобно сделали реально шляпа либо вы не заметили даже что теперь нельзя две команды делать либо у вас там например 109 и 110 и вы даже не паритесь чтобы какие-то замены там и так далее потому что я вот видите столкнулся что у меня может салах играть в принципе я бы играл 109. Но 110 тоже у меня есть. Но я бы даже на ВС Атаке с Аллахом бы играл. Но я не могу его поставить, потому что команда не закрепляется. Поэтому мы играем в такой расстановке. Вот здесь у нас награды по лиге. Если вам интересно, можете в комментариях написать. Я вам по лиге расскажу, покажу, как тут, что тут и где. Вот 77 общее. Здесь оно после обновления, что не всегда показывает, на каком мы месте. Квесты, награды, команда, очки активности и все остальное. Кстати, в лиге МБП тоже у меня не играет в основе, потому что, как я повторюсь, все идет на Рибери. И важный момент, это что нам нужно для 111 команды. 111 команда на сегодня, конечно же, может все что угодно произойти. Мне может выпасть 107 тюрам, либо еще какая-то карточка вместо кого-то левый вингер 107 выпадает меняем рибери на 107 и так дальше Это, ну, лучше конечно рибери чтобы сам был 107 я его и так заберу на 111 состав нам нужно 10 карточек 105 и 1 106 мы имеем 106 алису поэтому у нас осталось сделать только вот вратарь 105 нападающий 105 левый защитник 105 это чтобы сделать 111 команду. Вариантов есть куча. Варианты может быть такие, что Нойер остается, нападающего мы берем 107 и левого защитника берем 104, например. То есть вариантов тут можно поиграть очень много. Основа это будет, наверное, оставаться Мбаппе, Туре, Гулит, Ферди, компании, Кафу, ноер исак Алиса. А замена будет все-таки нападающий, левый защитник и может быть это будут карточки 107-106 для того, чтобы они перекрыли чего не хватает остальным картам и все. Возможно будет э, у меня в составе Рибери 104 э, и также может быть мы возьмем нападающего 107 или левого защитника 107. Может быть, и этого будет достаточно. Но ну, этого, этого будет достаточно. Но мы будем смотреть по ситуации, что, что нам будет сыпать, какие будут цены на рынке, какие будут футболисты. Но я думаю, что до конца тоти мы 111 команду делаем. Братулинщики, а я попытался вам рассказать показать все полностью свою команду, бюджет, кого мы поменяли, какие характеристики. Если у вас есть вопросы по молнии, по команде. по Ліги, другие вопросы по игре пишите в комментариях, обязательно на них отвечу. Спасибо большое за вашу поддержку, дякую за лайк и за подписочку. Всех обіймаю и гарного дня. Бережіть себе и своих близких. А хейтерам передаю привет, девочки, не плачьте в обед.